Мне стало все ясно, блядь. Вот оно, блядь, почему течет. Вот оно почему. Почему дует, блядь. Она не приклеена, потому что. Поэтому и дует. Вот и все. А то, что здесь нахуй все вымокло. Пиздец. Над крышей. Это ничего страшного. Вон там он тоже ходит, блядь. Везде ходит. Ничего, сейчас все соберем обратно и все.